Проводные Bluetooth наушники с 11-мм динамическими драйверами, 12-часовым временем автономной работы, легким и эргономичным дизайном, минимальной задержкой 88 миллисекунд, удобным блоком защиты по стандарту IPX5. И обо всем этом и не только можно, разумеется, прочесть в рекламе к наушникам под названием iQOO Active Edition. Но все ли так хорошо, как заявляет сам производитель, сейчас я вам, разумеется, расскажу. Распаковка. Поставляется эта модель в упаковке из тонкого картона с изображением, названием и краткими характеристиками модели. Упаковка выполнена в стиле iQOO, упаковка обыкновенная, в комплекте мы имеем сами наушники, краткое руководство пользователя, кабель USB Type-C и несколько пар силиконовых амбушюр разных размеров. Амбушюры довольно твердые, но дискомфорта они не вызывают. Вес наушников 18 граммов, размер блоков 57 на 11,7 на 7,9 мм, а габариты наушников 19 на 16 мм. Они довольно компактные. Звуковод круглой формы с выступом для крепления амбушюр и обыкновенной сеточкой. Его размеры 5,4 на 3,6 мм. Розыгрыши моря, читаем описание, какие сейчас актуальны. Постоянно это я разыгрываю стандартно Poco X6 Pro ежемесячно. Как только они кончатся, буду разыгрывать Poco X7 Pro. Для участия в розыгрыше необходимо подписаться на этот YouTube-канал с колоколом, оставить любой осмысленный комментарий больше 5 слов и либо в комментарии, либо в описании своего канала указать свое имя в телеге, и вы автоматически в розыгрыше. Все розыгрыши в конце каждого месяца на стриме. Помимо этого еще и Poco X7 Iron Man Edition я разыгрываю в ролике по ссылке в описании условия. Перейдем же к наушникам. В продаже имеется только черно-желтая расцветка данной модели. Дизайн в целом хороший, сами наушники выглядят интересно и аккуратно. Выполнены они, к слову, преимущественно из глянцевого пластика. Также есть части, на которые крепятся силиконовые насадки для более надежной посадки. Сами насадки удобные, и по моим наблюдениям во время тренировки они со своей задачей справляются хорошо. Блоки выполнены из матового пластика, качество материалов достойное, учитывая стоимость и форм-фактор модели. Как такового шейного обода нет, от меня отдельно минус за это. Возможно, для кого-то подобное решение будет удобнее, но лично мне упругий шейный обод более комфортный для использования, нежели обыкновенный провод с бегунком. Плюс подобного провода в том, что из-за него модель получилась очень легкая. Длина шейного обода 39,2 мм, общая длина 64,4 см. Длина провода от наушника вместе с блоком 12,6 см. В плане посадки наушников все хорошо, сидят они плотно, ко всему при длительном использовании уши не устают. Шейный обод слегка доставляет дискомфорт из-за того, что не имеет определенной формы. Во время пробежки или какой-либо активности наушники из ушей не выпадают, как я уже говорил. Магнитное соединение двух наушников, разумеется, имеется. Далее на левом блоке можно обнаружить только название производителя. Управление же вывезли на правый блок. На нем есть LED-индикатор, микрофон, разъем для зарядки за обыкновенной пластиковой заглушкой, а также 3 механические кнопки. По командам доступна плей-пауза, переключение треков, ответ-сброс вызова, вызов голосового помощника, регулировка громкости, включение-выключение микрофона во время вызовов. Некоторые команды сопровождаются приятными системными звуками. Управление удобное и интуитивно понятное. Настроить команды возможности нет, так как модель не поддерживает подключение к фирменному приложению. Летим дальше. iQOO Active Edition оснащены динамическими драйверами на 11,2 мм, Bluetooth-чип установлен в версии 5.0, по кодекам есть поддержка AAC и SBC, наушники автоматически подключаются после разъединения их между собой с ранее сопряженным устройством. В паре со смартфонами iQOO и Vivo для удобства также есть всплывающее окно. Датчиков автоматической паузы, к сожалению, не завезли, как и других каких-либо функций, даже мультипоинта полноценного здесь нет. Далее, емкость аккумулятора 88 мАч, наушники полностью заряжаются в среднем за 1 час. По заявлению производителя они могут прослужить 12 часов на 50% громкости с кодеком AAC в режиме прослушивания музыки. По моим тестам не самый лучший результат, но неплохой. Подобного времени автономной работы достаточно для большинства людей. 10 минут подзарядки способны продлить время работы еще на 1 час 30 минут. Защита от пыли и брызг есть по стандарту IPX5. Разумеется, я искупал их в воде. Мой экземпляр после утопления остался жив. Функционал весь работает. И звучание не ухудшилось. Но вот блок управления я не топил. Предполагаю, что если окунуть блок управления в воду, то наушники быстро выйдут из строя. Далее, по стабильности связи все хорошо, но через одну стенку, как и через 2 стены, наушники от смартфона не отваливаются, но появляются фризы и часто. Без обрывов связи и звука они работают нормально только через одну стену. Задержка на YouTube в целом, как и в играх, незаметна, но минимальной задержкой не является. Примеры вы сейчас увидите и услышите на экране.
Микрофоны из-за расположения справляются со своей задачей хорошо, но сам микрофон довольно дешевый, что можно понять по качеству передаваемого звука. Примеры вы сейчас услышите. Пример работы микрофонов беспроводных наушников шнурков IQ Active Edition. Насколько хорошо эти микрофоны отрабатывают, вы слышите. И я повторяюсь, именно в таком форм-факторе у любых наушников самые лучшие микрофоны. Почему? Потому что они рядом к источнику звука. То есть микрофончик болтается рядом с вашим ртом. Вот так примерно вас будут слышать собеседники. И я вам скажу, что, повторяюсь, любой шнурок нормальные микро. Да, они не будут супер-мега топовыми, допустим, ветер или супер шумной обстановки, но они будут всегда лучше отрабатывать, чем наушники там, где источник далеко от приемника. Звучание. Запас громкости неплохой. Лично мне громкости было достаточно в сценарии использования на улице, в торговом центре, в общественном транспорте и в спортивном зале. Звучание с акцентом, разумеется, на низкие частоты, что для занятия спортом очень-таки актуально. Качество звука не совсем плохое, но заметно, что наушники не относятся к средней ценовой категории или к топу. В любом случае, низкие частоты здесь в наличии, но они не имеют хорошей глубины, высокие звучат слегка глуховато, в общей картине звука не хватает лучшей проработки, детальности, а самое главное — это сбалансированности. Вот ее здесь точно не хватает. Середина проработана средней и подойдет модель для современной музыки, но не больше. Минусы: нет поддержки фирменного приложения, нет мультипоинта, нет каких-либо вспомогательных функций, шейный обод не имеет определенной формы, хотелось бы длину шейного обода около 75 сантиметров, блоки находятся, как по мне, слишком близко к наушникам. Цену можете посмотреть по ссылке в описании к видео, не забудьте подписаться на телеграм-канал скидок, взаимопомощи и мой личный телеграм-канал по ссылкам в описании, там много всего полезного. Резюмирую, IQ Active Edition — неплохой выбор как для первых Bluetooth шнурков, после которых можно будет решать, нужны ли вам для занятий спортом более дорогие модели, к примеру, CMF, Huawei или OnePlus. Эта пара оснащена минимальным функционалом и неплохим звучанием, которое в целом соответствует стоимости. Поэтому от меня девайс сюда, подписывайтесь на канал с колоколом. Добра и удачи вам, дорогие друзья!